Навіть якщо всі симптоми схожі на ознаки гастриту, ні в якому разі не варто ставити діагноз самостійно, слід негайно звернутися до лікарів ендоскопічного відділення. Ендоскопічна отрасль – це доволі широкий спектр діагностики. Одним із моментів, яким займається ендоскопія, це своєв'ярена діагностика і верифікація гастритів. По своей структуре гастриты бывают разные, и причины, вызывающие эти гастриты, также могут быть всевозможные. Одним из серьезных моментов, на которое достаточно внимания уделяется и гастроэнтерологами, и терапевтами, ну а мы как заказчики уже должны реализовать этот вопрос. Это верификация хеликобактера пилори, который живет в кислой среде желудка. И наш метод исследования позволяет взять непосредственно анализ из самого очага поражения. Есть определенные нюансы, об этом знают врачи. Когда надо брать этот анализ, с каких точек эти анализы берутся, как готовится пациент к этому забору, потому что не каждый больной подлежит. Тем более, если больной принимал антоцидные препараты, препараты группы амепрозола, панпрозола, минимум должно пройти 7 дней с приема последней таблетки. Кроме обычного цитологического исследования, мы можем выполнять экспресс-диагностику, уреазный тест, когда анализ выдается практически сразу после, в течение 3-5 минут анализ выдается больному э, о наличии или отсутствии данной бактерии в организме. Человек может заподозрить, что у него есть какие-то неполадки с органами пищеварения. Это более на голодный желудок, более после приема пищи, изжоги, отрыжки, неприятный запах изо рта. Кстати, неприятный запах изо рта может являться одним из симптомов того, что в желудке есть эта бактерия, потому что бактерия является азот-продуцирующей, и вот этот неприятный запах изо рта является следствием жизнедеятельности этих бактерий. Як відомо, правильний і вчасно поставлений діагноз це 50% успіху, але більшість обстежень неприємні, болючі і вимагають певного часу. Для контролю ефективності лікування необхідно регулярно відвідувати лікаря. Чоловік з гастритом має дважди в году об'язательно наблюдати і перевірятися. тем более, что гастрит это базовое состояние, на фоне которого могут в дальнейшем развиваться эрозивно-язвенное поражение слизистых. Наличие хеликобактера является, ну, скажем так, отдаленно онкопровоцирующим фактором, то есть нелеченный хеликобактер может вызывать злокачественное новообразование желудка. Поэтому здесь необходимо уделять внимание этому вопросу.